мы начали вообще заниматься экологией? Самая первая причина – это были недовольные клиенты. Когда мы не разбирались в ошибках по экологии, клиенты приезжают, форсунки проверяем, форсунки плохие, форсунки ремонтируем, ставим, и ничего не меняется. И в этот момент мы поняли, что где-то что-то мы упускаем. Начали копать и докопали до того, что причина оказалась в экологии. Соответственно, топливные с экологией на сегодняшний день идут рядом, и без отключения экологии ремонтировать Евро-5 и Евро-6 машины практически невозможно.